ребят, это называется Диана опаздывает. Видите, что у меня на голове? Правильно, потому что я еду на ярмарку. Я опаздываю. А еще я сегодня в шляпе. В общем, вот. Сейчас утро 11 где-то. Я опаздываю, поэтому бегу. Блин, я деньги забыла. Да что же это такое, ребят? Ребят, мы уже подъехали. Ангелина, да. Вот, так что вот так вот. У меня такая шляпа, зато не жарко. Вот. Сейчас мы переходим дорогу, поэтому увидимся на фестивале. Фестиваль молодого меда, да, правильно? Правильно. Вот. Так что думаем, там будет интересно, а также там будут в конце подарочки. Я сниму про эти подарочки видео, потому что это будет детская косметика. И сейчас такое популярное, поэтому вот, вот так, ребят. <говорит> Простояли там Простояли там где-то час и ничего интересного не было. Ничего нам не дали, дали только по баночке меда и все. Сейчас идем или в позорную хату, или в Макдональдс. Я себе не знаю, что куплю. Посмотрим. Елена расстроена, почему мы уходим, да? Ну покажись а -а -а -а. Вот. вот, так что пока А позади хата далеко? мы пройдемся пешком? Нет, мы а мы идем на остановку. Ищем эту остановку, ищем Мама! Что? Мама, я что она Я не снимаю. Ну, где у нас там где? Нам 23-й нужен? А здесь наш сайт. Здесь... Хорошо, спасибо. Вот, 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 Куда? Кадр, а кстати. кстати. Ого, Ого, Ого а ничего себе. Уже остановка. Капец. Капец. Я тоже. А это Школа? Давайте, может, пройдемся. Пит... А... Ого! Вот ну, смотрите, куда она будет. Ого. Достаточно далеко. М да. Думали, что тут будет отрывно. Получилось. Ничего. Ну, ничего. Зато Мед покушал. Так, кстати, нам дали мед Сейчас Уделение мне. Ещё. Так что вот так Сейчас я просто положу Буду снимать сейчас снизу, потому что я ложу Да, все, а мы сейчас будем переходить дорогу Давай, Все Не, На, подержи бутылочку Спасибо большое Переходим? А, люди стоят 14, 13, 12 Что у тебя? На, попей

ничего странного. Кинотеатр кадр. Очень странно. Не, я такая расстроена, мы гуляем еще. Пока вот найдем эту пузату хату. Да? Пока найдем ту пузату хату. Пока найдем тут мой гонос. Пока пойдем,

по попе тебе дам сейчас. Что? Ты думаешь, что там будут подарки? Фу, пошлите! Это капец, крыса! Ребят, мы только что были в Макдональдсе, сейчас едем в метро уже домой. Макдональдс Макдональдсе я себе взяла картошку фри, кисло-сладкий соус, кока-колу и чизбургер. Маленькая. Вот, э, я говорю в микрофон наушника, я надеюсь, вам слышно, потому что иначе мне придется составлять звук а до того времени, как, как я буду монтировать, и это будет поздно ночью, поэтому я все забуду. Вот этот рядом Ангелина, скажи привет. Привет! Вот. И мы едем сейчас домой. Мы были в Макдональдсе, опять же, как я говорила. Вот. И я не знаю, мне идти домой или в Ангелине. Скорее всего, я пойду домой, а потом я уже буду идти к Ангелине. Вот. И я не знаю. Я, короче, сегодня 100 гривен потратила. Ну, нет, почти 100 гривен. И это нормально, потому что я еще была в Макдональдсе. Вот. Так что, да. Вот. Так, вот мы уже на станции. Сейчас скажут. Сейчас. Сейчас. Мы на Харьковская, мы на Харьковская, и везде пусто. Пусто, пустота, пусто, пустота. Пусто, пусто. Ангелина, все вам пришла. А, а, тут Ангелина, мама, Ангелина, мама, Ангелина, мама, Ангелина, мама, Ангелина. Мама, Ангелина и нигде никого нету и я, и моя сумочка. Кстати, нам дали мед. Вот, э, мы были на э, фестивале молодого меда. И нам дали попробовать мед, а также нам дали бесплатно подарок. Сейчас я вам покажу. Можно показать, зрителям? Вот такую вот баночку мне и Ангелине дали. Вот. Я не заберу, не переживаю, у меня своя есть. Вот, поэтому да, мы сейчас... Мы сейчас выходим. А, мы на следующий выходим. И э, метро все пустеет, и пустеет, и тут, и тут и Вот. Так что я надеюсь, меня слышно. Я очень это надеюсь, потому что я действительно сняла очень много материала метро. Вот. И фокус где-то потерялся. Где-то фокус или будет слишком, слишком, громко, или будет, не, или будет вообще меня не слышно. Поэтому угу, я не что? знаю. Угу. Мы на, Борис на Бориспольское выходим. Поехали. Нравятся такие рубрики, то ставьте пальцы себе. Подписывайтесь на мой канал. А также подписывайтесь на канал Ангелины. Да, подписывайтесь на твой канал. Вот, так что всем пока!